Добрый вечер. Вы смотрите информационный выпуск сегодня. В начале о главных событиях 6 октября. В Южной Осетии выявлены еще 2 новых случая заболевания коронавирусом. Медики призывают соблюдать меры предосторожности. Обновление базы данных. Министерство сельского хозяйства проводит нумерацию земель сельхозназначения в районах республики. Национальная литературная премия «Буламар». В этом году авторы могут представить свои работы как на остинском, так и русском языках. За последние сутки в республике выявлены еще 2 новых случая заболевания коронавирусной инфекцией. Медики наблюдают за состоянием более 60 человек. В очередной раз врачи призывают в случае обнаружения симптомов гриппа и ОРВИ вызвать участкового врача, а также соблюдать меры предосторожности. В Южной Осетии увеличивается количество заболевших коронавирусом. За последние сутки выявлены еще 2 новых случая. Один из пациентов доставлен в инфекционную больницу, другой проходит лечение амбулаторно. Инфекционная больница на сегодняшний день 8 человек больных. 2 поступили вот сегодня. Там больные с подозрением на ковидную инфекцию, но пневмония, подтвержденная на КТ, а лабораторно у нас пока тесты не готовы. К концу рабочего дня где-то они будут. Значит, 8 человек там лежит в инфекционной больнице с пневмонией подтвержденной, ковидных, да, с положительными тестами. И еще 2 там без положительных тестов. Еще 9 человек находятся на амбулаторном лечении. Все необходимые анализы и процедуры им делают на дому. Их состояние стабильное, но в случае необходимости они будут госпитализированы. Для этого в медучреждениях Южной Осетии созданы необходимые условия. Выезжаем к ним на дом и назначаем лечение на дому. Значит, на дому также мы делаем забор биоматериала, значит, для подтверждения ковида или же наоборот. Всего по республике под наблюдением медиков находится более 60 человек. Это люди, которые контактировали с ковидными больными. Мы с ними связываемся, просим с нами созвониться, если какие-то симптомы появятся. И тогда уже, значит, при первых же симптомах мы выезжаем и делаем забор биоматериала. Если нет симптомов, то до 10-го дня этот человек находится дома. На 10-й день мы к нему приезжаем. Значит, забираем биоматериал, если все нормально, после 14-го дня самоизоляции он выходит на работу. Медики призывают не заниматься самолечением. В случае обнаружения симптомов гриппа и ОРВИ необходимо вызвать участкового врача или звонить в регистратуру РММЦ. Я бы посоветовала вызывать врача на дом, звонить, значит, по телефону 45 26 07. Это наша регистратура. И дальше уже, значит, наши врачи созвонятся с ними, поедут к ним на дом, если это надо, и проконсультируют их. В приемном отделении РММС обустроен специальный кабинет. Там они принимают пациентов с симптомами гриппа, ОРВИ, лихорадки. Главное требование ко всем пациентам – соблюдать масочный режим. Хотя мы советуем все-таки в поликлинику таким пациентам не обращаться. Есть кабинет именно для пациентов с симптомами ОРВИ. У нас также дежурит наш доктор, который их смотрит, и в случае чего, значит, во-первых, смотрит этих больных, назначением делает, если что, уже госпитализируем. В местах массового скопления людей медики советуют носить маски, соблюдать меры предосторожности, чаще мыть руки и пользоваться антисептиками. Зарина Кочева, Александр Кочев. Информационный выпуск сегодня. Министерство сельского хозяйства республики до конца года будет проводить нумерацию земель сельхозназначения в районах республики. Это необходимая работа. После завершения процедуры землям будут присвоены индивидуальные кадастровые номера, которые являются основной характеристикой земельного участка.
Министерство сельского хозяйства республики проводит в районах нумерацию земель сельхозназначения. Данная работа последний раз проводилась в советское время, и со временем база данных устарела. Некоторые земли долгие годы не обрабатываются, заросли кустарниками, поменяли свою конфигурацию. По словам исполняющего обязанности министра сельского хозяйства Льва Пухаева, работу по нумерации земель они проводят совместно с кадастровой службой Министерства юстиции. Данная процедура предусматривает обновление базы данных земель сельхозназначения, составление паспорта земли с указанием площади, химического состава почвы, текущего состояния. Ole Peterender с ростом описания, именно визуальное описание. То есть зах, участок шахозану, ямидек шиз, тонам шаве, неям шаве, фандогам из неям, кусенчай, неям кусенч, огороженную, неу, аренда из виней. Вот это вот вообще первоначальная информация мог уже в Тимберкутом. Картотель, нахи рабочий картотель номер там, соответственно, вообще общий список комитет СТ, оше окта, сима. Землям в каждом районе будут присвоены индивидуальные кадастровые номера, которые являются основной характеристикой земельного участка. Для пронумерованных участков будут разрабатываться и карты, и специалисты Минсельхоза в случае необходимости смогут уже определить на карте сельхозземли, которыми смогут воспользоваться и инвесторы. Именно земли сельхозназначения. Первый шаг. В любом случае, значит, оле тар борстуджини, оле территория дар, включая и населенные пункты, кадастры сахал бохасан, то есть уж информация о ю база имидек, ю база, единая база данных. Фетчок, кошев, ол мах соростам, шамай на захатан, роттан оценка. На оле битрендер сорожестан полное описание. Благодаря информации, содержащей в единой базе, арендатор будет знать характеристику земли, какая почва и направление лучше подходят для выращивания того или иного вида сельхозкультур. Работа по нумерации земель будет продолжена и в следующем году. Анжела Кукоева, Александр Кочев, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня. Наша съемочная группа побывала в гостях у потомственного винодела Леонида Цхавребова. Фермер сам занимается выращиванием винограда на своем садовом участке, а в результате получается прекрасный натуральный продукт. Тему продолжит Стелла Бясрова. Леонид Цхавребов, житель села Табет, занимается виноделием больше 20 лет. По словам Цхавребова, его семья всегда занималась этим делом. Леонид производит вино из винограда, который растет на его участке. Он выращивает разные сорта винограда, но лучшее вино, по словам винодела, получается из красного винограда. Most doen kunnen wij wel toe loswerken. Of dat ja goed is. Als ze doen, na doen hij los kan doen hij. Ze doen wat los kan doen toe gaan doen. Of dat los kan doen hij таригад. Домашнее вино в Осетии делают практически во всех семьях. Весь процесс производства вина начинается со сбора винограда. Леонид Цхавребов в этом году собрал уже второй урожай, всего 60 ящиков. Откуда 60 ящиков? Мана сейнерсет тун, ютажа юки розмартет тун, ящик там навис. Ориентор табун розмартет тун. Маш 60 ящиков тун. Он сразу же приступил к приготовлению вина. Этот напиток он производит в подвале собственного дома. Помогают Леониду друзья и близкие, соседи. А сегодня ему помогли и мы. Каждый винодел стремится сотворить продукт наилучшего качества. Для того, чтобы получить качественный и вкусный домашний напиток, необходимо соблюдать технологию его приготовления. У каждого винодела свой уникальный рецепт и множество секретов его приготовления. Но порядок действий всегда один и тот же. Процесс приготовления вина очень трудоемким, но вместе с тем интересный. В больших производствах все делается с помощью специальной техники. Но в Осетии вино делают как в старину. Виноград укладывается по мешкам, а затем в глубокой большой емкости начинается его отжим. В результате получается очень вкусный виноградный сок. Я всегда говорю, 900. Ибн так 450 индар его хамаджеста. Мафта ю
Tuna 300 vain bajda, szóval szitken bajda. Tuna 300, tuna 500. Volna meg kentősen bajdám, По словам Схавребова, он не стремится производить большие объемы. В основном готовит только для себя. Через сутки начинается брожение. Это естественный процесс и основа виноделия. Через 25 дней можно считать, что вино готово. Его можно разливать по бутылкам. Наполненные вином сосуды Леонид Схавребов хранит в погребе собственного дома. Стелла Бязарова, Александр Кукой, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня. В этом году соискателей национальной литературной премии «Буламар» ждут изменения. А именно, на соискание премии выдвигаются произведения, написанные как на астинском, так и на русском языках. В конкурсе может принять участие любой желающий в возрасте от 14 до 41 года. Подробности далее. В этом году в 5-й раз пройдет церемония награждения национальной литературной премии «Буламар». Премия всегда присуждалась пишущим на осетинском языке, но организаторы решили внести изменения и впервые в этом году ввели номинацию и для авторов, пишущих на втором государственном языке Южной Осетии – русском. Авторские переводы произведений – романы, повести, сборники повестей или рассказов, сборники стихотворений, документальная проза и мемуары могут быть выдвинуты на литературную премию «Буламар». Организаторы посольства Южной Осетии в Российской Федерации и ООО «Стройцентр». На соискание премии выдвигаются произведения, написанные на астинском и русском языках. Ограничений для авторов произведений по месту жительства или месту опубликования произведений премия не устанавливает. На соискание премии могут выдвигаться первые издания литературных произведений, книжные, а также опубликованные в средствах массовой информации, включая электронные, в том числе в литературных журналах и альманахах. В течение 365 дней с момента опубликования объявления о премии. В случае выдвижения рукописи не публиковавшихся произведений дата создания произведения значения не имеет. В конкурсе может принять участие любой желающий в возрасте от 14 до 41 года. Максимальный объем произведений на астинском языке не ограничен. Минимальный объем произведений – 2 авторских листа для прозы и 1 авторский лист для поэзии. Эти же правила приемлемы для авторов, пишущих на русском языке. Премия вручается в следующем размере. Первая премия в размере 60 тысяч рублей, вторая премия в размере 40 тысяч рублей, третья премия в размере 30 тысяч рублей. Международная литературная премия «Буламар» учреждена в 2016 году с целью популяризации астинского языка. Лауреатом премии становятся молодые писатели, которые пишут на астинском языке и вносят вклад в развитие осетинской культуры и литературы. Агунда Губозова, Регина Черткоева. Информационный выпуск сегодня. Если недавно в нашей республике не было возможности профессионально заниматься плаванием, то сейчас в городе появились современные бассейны и тренеры по этому виду спорта. Несмотря на короткий срок обучения, пловцы республики уже принимали участие в различных соревнованиях, где не раз становились лучшими. О работе плавательного бассейна «Дельфин» в репортаже Анжелы Кукоевой. Плавательный бассейн «Дельфин» посещает около 250 детей, которые за короткое время добились хороших результатов в этом виде спорта. Пандемия коронавируса в этом году внесла свои коррективы и в их тренировочный режим, но усиленные занятия вновь возобновились. В июне месяце мы целый месяц втягивались, восстанавливали свои силы. И в июле, в августе мы уже плотненько работали, могли дать определенную нагрузку. Провели контрольные тесты, старты, как на суше, так и в воде. Сбросили лишний вес, потому что после карантина все детки пришли несколько мягенькие. Вот. Но, в принципе, это меня как тренера не пугает, потому что это естественно, конечно, гиподинамия, ограниченное движение и так далее. Сейчас дети находятся в хорошей спортивной форме. За лето, благодаря тому, что наши тренеры не ушли в трудовые отпуска и отработали лето со всеми желающими детьми, которые хотели научиться плавать, у нас большое количество детей в этом году учебном. На плавание детей принимают с 8-летнего возраста, но могут принять и с более раннего возраста, если у ребенка есть навыки плавания. Имеются несколько групп, в том числе и спортивно-оздоровительная. Группы начальной подготовки, таких групп не так много, но они есть, естественно. И группы тренировочного этапа. Это уже детки, которые имеют первый юношеский разряд и выше. То есть те дети, которые выезжали на соревнования, либо достигли определенных плавательных успехов. Вот. В принципе,
Мы провели в сентябре уже первые соревнования, и этими стартами очень довольна. Я хочу, конечно, поблагодарить и тренеров, и поздравить их с успехом. У них выполнили детки уже первые спортивные разряды. Это Губаева Мария, это Чаев Михаил. И, в общем-то, хочется сказать, что и наши осетинские тренеры уже готовят хороших детишек. Перед тем, как записаться на плавание, дети должны пройти в обязательном порядке медосмотр, ведь нередко выявляются такие заболевания, с которыми нахождение в воде противопоказано. Противопоказания, к сожалению, есть. Обычно по болезням почек ограничивают пребывание. Почему? Потому что вода, в принципе, прохладная. Она хоть и температурный режим у нас держится на верхней границе нормы, то есть учреждение держит воду на уровне 27,5-28 градусов, нижний предел это 25 градусов. Тем не менее, все равно для людей, страдающих болезнью почек, это может быть являться переохлаждением, вследствие чего и, скажем так, обострение их заболеваний. И бывают нагрузки по сердцу. Почему? Потому что, находясь в воде, сосуды и внутренние наши органы подвергаются определенному давлению со стороны воды, и это тоже может негативно сказаться именно на деятельности сердечно-сосудистой системы. Вода в бассейне всегда чистая, постоянно циркулирует, проходит через фильтры. Здесь функционируют 2 бассейна. Есть все необходимые условия, чтобы научиться профессионально плавать с высококвалифицированными тренерами. По словам президента Федерации плавания Южной Осетии Евгении Терлевой, в этом году наши юные спортсмены были приглашены в Россию на соревнования по плаванию «Веселый дельфин». Но учитывая эпидемиологическую обстановку с коронавирусом во всем мире, наша республика не примет участие в этих соревнованиях во избежание заражения. Анжела Кокоева, Альдина Чихоева, Заря Марсоева, Ирина Гогинева. Информационный выпуск сегодня. Боксер из Силатина Орленингорского района Рубен Хурьев стал победителем международного турнира в Абхазии среди юношей, посвященного памяти мастера спорта СССР Георгия Блаба. Соревнования собрали свыше 600 боксеров из Абхазии, Южной Осетии и России. Рубен выступал в весовой категории до 66 килограммов. В первом бою он выиграл местного боксера. Далее он был сильнее представителя Владикавказа, а в финале не оставил шансов боксеру из Чечни. Рубен Хурьев тренируется в Северной Осетии под руководством тренера Казбека Кокоева. На турнире в Абхазии из югостинских боксеров бронзовую медаль завоевал подопечный тренера Гамлета Габараева Аслан Бестаев. На этом наша программа подошла к концу. Я Ирина Чуоева. Желаю вам всего доброго и до свидания.